Это не град, нет. Но это лед. Откуда же он падает? Угу. Почему? Вся земля усеяна льдинками. А может быть, это град? Да нет, это не град. Обледенелые деревья. И сейчас плюсовая температура. И вот с них падают льдинки, лед. 1 декабря. Зима. И вот такой эффект, как будто идет град. Распогоживается. Солнышко. Ура! Проблески лета. Привет! Иду, кайфую. Просто вот обожаю зиму. Я зиму люблю больше всех сезонов. Вот как-то так. И вот сегодня 1 декабря припало, что у меня выходной. И первую половину дня я была дома, вольготно так отсыпалась. В общем, балдела. И вот сейчас, пообедав дома, 1 дня, и я решила прогуляться. Классно. Собрала архи, легенький такой рюкзачок. Но одела на него клееночку, такой чехол, ну, чтобы он не промокал у меня все-таки. Очень все сыро, очень все мокро. Какой воздух классный. Вот. Ну, взяла такой легкий перекус, термосок с чаем. Настой шиповника с калиной. Это классика жанра. Вот, ну и так, пару конфеток, пару яблочек. Ну, на случай, если я действительно проголодаюсь. Ну, моя цель сегодня прям хорошо пройтись пешком, нагуляться, надышаться. Потому как я реально что-то как-то... Ой, конец месяца был. И я что-то прям уперлась лбом в работу, не поднимая вообще головы, не вставая со своего рабочего места. Работала. Ну, сколько можно работать? А? Вот. А сейчас мы идем с вами... Ну, кто смотрит мои видео, наверное, уже догадался, где. Вот, а кто, в принципе, бывал в Ессентуках, тут вообще, наверное, угадал, да? Это парк Победы, город Ессентуки. Потом у меня в планах пройти его и зайти на территорию санатория Виктория. Пройти через него. И там, за санаторием Виктория, ой, там такая благодать. Там чудесных 2 озера, там огромная поляна, а дальше лес. В общем-то, цивилизация тут полчаса от дома. А от цивилизации и не пахнет даже природа. Сегодня в рюкзаке у меня обязательно дождевик. Хороший такой классный плащ-дождевик. Вот вы знаете, при случае плащ хороший дождевик, вот как во времена СССР была плащ-палатка. Вот не надо изобретать велосипед, честное слово. Если вы идете и, ну, мало ли что, вам надо будет пережить как-то, ну, ночь, да? Что делать? Хороший плащ-дождевик, он может служить вам собственной палаткой. Вот обязательно поджопник, ну, какой-то ковричек небольшой. Ну и какой-то небольшой запас еды, воды. Все, в принципе, вы переживете эту ночь. Обязательно. Вот, есть такой лайфхак, которым хочу поделиться. Ну, пока идем, пока разговариваем, сзади вон тоже люди идут. Вижу, привет! Отцы, спортсмены. Есть такой лайфхак. Как на сырой, на холодной земле, ну, не замерзнуть, не потерять тепло. Ну, помимо того, что нужно там постелить много всего себе, там как можно больше всего. Ой, опять град, прям по голове. Вот. Ну, там, начиная листья сухие, ветки, чтобы амортизация была, чтобы они не очень сильно сжимались, сплющивались. Потому что на самом деле что вас греет? Воздух. По этому принципу нужно и одеваться. Нужно одеваться слоями. Чем больше слоев,
тем меньше шансов, что вы замерзнете. Ну, конечно, еще качество материала тоже играет роль большую. Вот хлопок не советую одевать зимой в походы, потому что он просто как тампон, как губка, он впитывает, он хорошо впитывает, но он плохо сохнет, он холодный, все, вы замерзнете в разы. Лучше что-то синтетика, эластан, вискоза, вот что-то такое. Ну так вот, вернемся к ночевке на земле. Ну, экстренная такая, об этом много уже говорено, но почему бы и мне не сказать. Вот. Еловые веточки, там все, сделали себе максимально ложе. Конечно, сверху какое-то, ну, неплохо бы иметь спас одеяло. Это вот просто тоненькая клееночка, в крайнем случае мусорный пакет. У вас должен быть с собой. Вот да, не смейтесь, реально. Вот. Или вот дождевик, плащ-палатка или простой дождевик. Ну, дождевик я имею в виду не простая вот эта клееночка, которая, ну, на крайняк и она. Да, но все-таки лучше выбрать что-то такое более надежное, которое не порвется, а первую веточку уже. Ну и самое главное, поза, в которой вы будете лежать на земле. Земля холодная, а вас застала ночь. Что делать? Ну, надо как-то решать этот вопрос. Надо сделать так, занять такую позицию, такую позу, чтобы как можно меньше площадь вашего тела соприкасалась с землей. О чем это я? Ну, если вы ляжете вот так в позе звезды морской, спина, руки, ноги, все раскинуто, конечно, вы замерзнете. Представляете, какая площадь? Тело соприкасается с холодом, с землей. Вот. Надо занять позу эмбриона. То есть лечь на бочок, согнуть ножки, ручки, калачиком свернуться. Во-первых, в такой позе ваше тепло аккумулируется в животе, а живот это и есть наша печка, наше топливо. То есть печень, все вот эти органы ЖКТ, это то, где вырабатывается тепло, основное тепло. А во-вторых, вот смотрите, вы будете соприкасаться с землей вот такой тоненькой ниточкой, буквой «С». Тоненькой, бочок ваш, и все. Но если действительно холодно, то вы можете еще сократить площадь соприкосновения вашего тела с холодной землей, заняв другую позу. Это поза раком. Да, ну то есть на коленках и на локоточках. Представляете, вот точка коленка, ну, конечно, под эти точки нужно максимально что-то подложить, чтобы утеплить суставы. И все, и накрыться чем-то. Ну, заснуть крепким таким богатырским сном в такой позе вы не заснете, вы скорее так будете дремать, но вы не замерзнете. Не замерзнете. Ваша цель не выспаться, ваша цель не замерзнуть, пережить эту ночь, ну, дождаться какого-то спасения. Вот это то, что я знаю. Это то, чем я пользуюсь. В палатках, например, в ночевках. Я никогда не ложусь на спину. Если и ложусь, то очень кратковременно, ну просто чтобы дать отдохнуть одному боку, другому, немножко, может, потянуться, как-то размяться. И тут же переворачиваюсь на бочок. Я желаю, чтобы вы не попадали в какие-то такие экстренные, такие чрезвычайные ситуации, граничащие с тем, что, ну, угроза вашему здоровью или даже вашей жизни. Не надо, не рискуйте. Класс. Герой декабря. Зима. Да, мы все еще в парке Победы. Людей никого. Люди все куда-то в свои норки позалазили, боятся холода. Ну и это будничный день. Это у меня выходной. А люди работают. Трудятся. А мы с вами отдыхаем. Так, ну что, сейчас я буду переходить дорогу, проезжую часть. И выходить из парка Победы и заходить в санаторий Виктория. Ну, там уже корпуса. Ну и там уже природа, матушка. Я на территории санатория Виктория. И вот впереди там деревья. Территория санатория. И посмотрите, деревья все во льду. И хочется спеть песню. Это в городе тепло и сыро. Это в городе тепло и сыро. А за городом зима, зима, зима. Вот это да. Ой, вы только посмотрите. Вся береза во льду. Ну, это нехорошо. Ветки будут ломаться, потому что сок еще в дереве. А, жалко. Да. Вот прям во льду.
Да. И вот так вот все дерево. Но это очень красиво смотрится. Это реально красиво, это сказочно. Ой, ну вообще, ну как такое не заснять, а? А вы только гляньте. Вот это да. Поближе. О, это что-то с чем-то. Это так красиво. Это очень красиво. Это правда. Очень красиво. Но дереву тяжело. Да-да. Но это очень красиво. Вид сверху. Вот чем дальше от города, тем холоднее. И уже все прям серьезно покрыто льдом. Вот смотрите. Куст полностью белый. Сосны тоже белые. Вот там внизу озерцо. Туда я сейчас пойду. Туда лежит мой путь. А вот внизу, смотрите, это яблонька с яблоками. Сколько много яблочек. Ну, будет чем поживиться ежам, мышам, кротам. Идем туда. Все, я уже на лоне природы, цивилизация пока-пока. Сейчас буду обходить озеро кругом. Я в таком небольшом лесочке. Одела капюшон, потому что очень холодный ветер в спину. И достала свой поджопник. И закрыла область крестца. И сразу ощутимее вот область крестца, нижних половых органов, все. И сразу вот прям чувствительно стало комфортнее. Это я к чему? К тому, что вот ваше снаряжение, все, что вы с собой несете, старайтесь использовать не только по прямому назначению, но и еще для чего-то, чтобы каждая вещь служила вам как минимум для 2 целей, для 2-3 целей. Да, поджопник? Но я его использую не только тогда, когда куда-то приду и буду сидеть, а я его использую как дополнительный слой изоляции, термоизоляции во время ходьбы. А почему нет? Если замерз живот, если я его сюда переверну, мерзнут почки, куда ветер дует, туда его и поверну. И это здорово, это прекрасно. Идем дальше. Иду вдоль озера. И как так? Нет рыбаков. Вообще ни одного. Обычно тут прямо сидят они, рыбачки. Ну да, это ж каким надо быть заядлым рыбаком, чтобы в такую погоду вот сидеть и мерзнуть на самом ветродуе. Земля очень мокрая. Все, лист мокрый, сырой. Шла и думала, вот как тут сейчас на таком мокром листе можно поставить палатку, да, и вот переночевать. Вот. Кротов полно, вот просто везде. Кроты полно. На этом озере водятся дикие уточки. Но что-то их тоже не видно. Вот он спуск. И вон сиделка рыбацкая. Но рыбака нет. Одна сидушка. Одна лавочка. Бля, ну что за хрень такая, а? Что, сука, за люди такие, а? Ну вы посмотрите, сколько говна. Человеческого говна. Всяких бутылок, а? Бедное озеро, блядь. Ну приезжайте вы отдыхать, да? Ну отдыхайте, не свинячьте. Ну, заберите вы все свое. Ну нет, а зачем? Все в озеро, в озеро. Вот же твари, а. Это все вот мусор, это все пластик. Вот отсюда лучше видно. Вообще кошмар какой-то. Вот. И кто это будет чистить озеро? Кто будет вылавливать, лезть в эту воду? Да никто. Вот озеро само себя как-то чистит, пытается. Ой, а вот там за волнорезом. А там говна сколько. Ё-моё, жесть. А вот же твари, а.
Даже канистру выкинули, а? Кошмар. Канистра. И покрышка. Видите, покрышка? А бутылок? Целый пластиковый остров. Жесть. Ой, кошмар. А какое красивое озеро, а? Какое оно красивое. Если б не было людей, вот такой мрази. Иду уже по другой стороне озера. Вот оттуда я пришла. Ветер по-прежнему в спину. Людей никого. Меня это радует безмерно. Ветер прям реально вот в спину, поэтому капюшон обязательно. Рюкзак, кстати, тоже греет спину. Хотя, возможно, там немножко потею, но я иду медленным, спокойным шагом. Я не чувствую, что я потею. Ну и этот вопрос решается просто: одевайте термобелье. Ну или подходящую одежду, которая будет влагу отводить, и все. Вот, но рюкзак на спине это классно. Сосенки все во льду. Здесь очень холодно, очень. А почему все во льду? Потому что вот именно от этого озера идет влага, и ветер, и мороз. Все, вот эти три составляющие. Влага, повышенная влажность, сильный ветер и буквально небольшая минусовая температурка. Хотя сейчас показывает 1 плюс 1. То есть этот лед это еще с ночи, с утра. Вот кусты терна, это все кусты, заросли, съедобная ягода терен. Они тоже все во льду абсолютно. Вот по моему меху можно понять, какой ветер. И вот иду, кайфую. На этой стороне тоже терен. Это необыкновенно вкусная ягода. Но он уже опал, его уже нет. Хочу сейчас пройду это озеро, уже почти прошла, там впереди еще одно озерцо. И потом хочу углубиться в лес. Да, вот эти три составляющие: повышенная влажность, сильный ветер и мороз, они, конечно, играют злую шутку с деревьями. У деревьев еще полно сока в ветках, вот, но они все обледенелые и не выдерживают такого натиска, ломаются. Жаль, очень жаль. Это хорошее, здоровое, живое дерево. Вот то, что оно живое, можно увидеть по его древесине. Шикарное дерево, просто свежее. Ну и вот под такими деревьями в такую погоду очень опасно ставить свой лагерь, свою палатку. Реально может веткой убить. Такая ветка, если упадет, ну, если не убьет, то покалечит, это точно. Да, жаль. Второе озеро. Оно более чистое, потому что вот весь тот мусор, он, видимо, гнался. Они сообщаются между собой речушками. Гнался и с этого озера, вот в эти шлюзы, потом через речку и в то озеро. И вот на той стороне огороженная территория какого-то предприятия. И на стене граффити. Прикольно. По-прежнему очень сильный ветер. Здесь, потому что, ну, открытое пространство, все понятно. Вот оно, совсем открытое. Так что мне надо убегать в лес, вот туда. Вот иду по дороге, и мое внимание привлекла вот такая табличка на дереве. В преддверии зимы переезд по льду запрещен. Ну, действительно, надо быть, наверное, идиотом. Хотя я видела таких идиотов зимой. Здесь это озеро покрывается льдом. Но, блин, он ненадежный, он реально ненадежный. У нас не такие суровые зимы, чтобы можно было вот прям по льду смело идти, а тем более ехать, да, там палатку ставить, зимняя рыбалка и все дела. Ну, опасно. Поэтому вот такое, да, предупреждение для таких отчаянных дуралеев, по-другому не скажешь. Нашла вот такие ступенечки сделанные. Вот, там дальше лежит переход такой из какой двери. И дальше поваленное дерево через все озеро. И там дальше мосток. Такой мосточек с лавочкой для рыбака.
Ну, я бы не решилась переходить озеро. Озеро, это не речка, ребят, это озеро. Да? Ну, реально же сделали ступеньки, значит, переходят. Ну, а если тут ломанешься, тут же по горлышко, а то и выше. Да в такую погоду все, это смерть. Это бронхит, пневмония, это не выкарабкаешься. В речке, если оступишь, это по колено замочишься, и то неприятно. А это полная жопа. Вот же кто-то отчаянный. Да, а вы бы решились вот по такому ненадежному мосточку перейти озеро? Ё-моё. Да ни за что. Да. Ну, а я продолжаю, держу путь по этой дороге в лес. Ну и вот я прохожу третье озерцо, или скорее прудик, их можно называть, это прудики, запруды. На дереве вот еще одна такая же табличка, что переход и переезд по льду запрещен. Это озеро вообще чистое, просто наичистейшее. И уточки. Побежали по воде. Ай, красота какая! Ну да, где чисто, там уже и живность водится. Услышали мой голос, спугнула я их. Может быть, еще тут? Может быть, еще? Вряд ли. Тоже такое довольно-таки большое. А вон еще плывут. Вон, видите, разводы? Это уточки. Дикарочки. Да, и вон вдалеке, около берега, на той стороне, вон они. Белые, серые, это все утки. Мне вот в тот заледенелый лес. Подхожу к лесу. Первые кусочки, маленькие деревца полностью во льду. Это так красиво. Это реально очень красиво. Лес. Весь во льду. Вот как я поднялась высоко. И это корпуса санатория Виктория и санатория Русь. Вот там дальше вот дома. По-моему, кленовый лист или что-то такое. Вот они какие маленькие коробочки спичечные стоят. Ну и дома жилые. Вот. Вот последний дом. И дальше все. И дальше лес. Царство льда дальше. Вот где я. О! Так, посмотрите, красота какая, а? Серая, грозная. И вон там, вдалеке, вот полосочка света. Это в сторону города Кисловодск. Кисловодск, он такой, он солнечный город. Над нами просто кошмар. Просто жесть. Ой, вы только посмотрите. Это реально царство льда. Все сковано льдом. Абсолютно все. Все, я захожу в лесок. Здесь уже нет такого сильного ветра. Я реально что-то начала уже подмерзать, пока шла через это открытое пространство, через это поле. Но теперь я под защитой деревьев. И сейчас хочу одеть плащ-дождевик, он же ветровик, потому что я понимаю, что я теряю тепло. А это плохо, это очень плохо. Сейчас немножечко еще зайду вглубь, чтобы совсем было надежно. Тихо, спокойно. Большое дерево, очень большое, упало. Ну да, здесь совсем другой климат, чем на открытом пространстве. А мне обратно еще возвращаться. Но я буду возвращаться, я пройду сквозь лес, и там обойду его, и там выйду на дорогу. То есть я не буду возвращаться этой дорогой, потому что слишком большое, длинное, открытое поле. И я шла сюда. Ветер был мне в спину, то когда я буду идти обратно, если этой дорогой, то ветер будет мне в лицо. То есть вообще будет меня холодить. Это очень плохо. Так, ну что, одеваю дождевик я. 1 декабря. Судя по тому, как начинается зима, зима в этом году будет суровая, реально суровая. Да. Вот как раз сучок.
Вот он. Повешу на него рюкзачок, чтобы не на землю, земля вся мокрая. Ну и одену свой дождевик. Угу. Зачехляюсь, вообще зачехляюсь. Очень холодно. Там куртка, там пенка, в общем, все это там. И перчатки закрывают руки. Вот так. Попью горячего шиповнику, чтобы немножко согреться изнутри. Что-то так холодно. Или мой организм еще не адаптировался. Сегодня 1 декабря. С 25 на 26 у меня был поход с ночевкой. 4 дня назад, 5 дней назад. И так холодно. Ну все, я утеплилась. Теперь хорошо. Айда. Гляньте-ка, а в лесу лето, вообще лето. Какая разительная разница, а? Зеленая трава. Ну да, она, конечно, вся мокрая, в капельках, льдинках. Но зеленая, все зеленое. Вообще. И тишина, да. Макушки, конечно, шатает, болтает. Вот, нещадно их там ветер гуляет. А здесь хорошо. Затишек. Вот что значит лес. Лес, батюшка. Вообще, ну надо же, а. Лето, все зеленое. Иду, начинаю согреваться. Я вообще как эскимос. У меня там шапка, капюшон от куртки. Полностью отвернутый капюшон плаща. Вот так я выгляжу. Вот так. Ну, это самая подходящая одежда лесная вообще. Ничего лучше быть не может. И, конечно, ни о каких клеенчатых, каких-то таких целлофановых дождевиках в лесу речи и быть не может. Должен быть, ну, какой-то солидный, нормальный дождевик. Вот как у меня, например. Вот. Да, сапоги резиновые. Вот. Там внутри войлочные стельки и теплые носки. Но чувствую, что когда останавливаюсь, вот пока я одевалась, пока то все равно же там ноги влажные, ну, как ни говори. Вот, поэтому я заказала себе вот на Озон, буквально вот через пару дней придут мембранные носки, мембранные 2 пары именно для походов, для длительных пеших походов, для зимних походов. Также заказала, я столько покупок себе заказала, прям жду их с нетерпением. Заказала рюкзак на 70 литров. Ну, у меня вот рюкзачки литров на 40, может быть, на 50, не больше. На 70 литров. Ну, это уже действительно серьезно. На этот же рюкзак чехол-дождевик. Ну, то есть, если вот здесь я самодельно сделала из клееночки, ну, на 70 литров уже такой серьезный заказала. Также вот, кстати, сегодня, прям 1 числа, заказала раскладной туристический стульчик. Так, буквой Х, иксом он раскладывается. Вот. Весит там всего 360 грамм. Небольшой, невысокий, 20 сантиметров. Вот, он будет помещаться в рюкзачок. И заказала для своих спиртовых горелок, для горелок сухого горючего, да и для газовой горелки тоже.
ветрозащитный экран. Вот 8 секций, высота что-то там около 24 сантиметра или около 30 сантиметров. У меня был такой ветрозащитный экран, и вы не поверите, вот я его где-то потеряла. Вот банально все, не знаю. В каком-то из походов, или я не могу его найти. И вот был и нету. Вот, ну, решила заказать. Сейчас черная пятница на Озоне, там скидки большие. Вот поэтому, слушайте, ну я кайфую. Все, тишина, благодать, ветра нет, холода нет. Я согреваюсь. Хорошо. Да. Кстати говоря, есть такое поверье, ну и в этом есть резон, что если замерзнут ноги, то человек начинает мерзнуть сам. Ну, это же можно перевернуть зеркально, что как бы ваши ноги не были одеты, если ваше тело одето плохо, то ваши ноги в тепле, которые вас не спасут, вам не помогут. То есть нужно одеваться, ну как бы правильно и от головы до пят по сезону. То есть замерзли ноги. Это говорит, возможно, о том, что у вас не ноги замерзли, а вы замерзли, ваше тело замерзло. Поэтому стоит утеплить тело, то есть одеть что-то дополнительное, и вы почувствуете, как начинают греться ваши ноги. То есть с центра кровь согревается и идет на периферию вашей конечности. Вот. Это тоже нужно знать, это тоже нужно понимать и учитывать. Фух, хорошо. Просто благодать. Я довольна. Ну, мороза еще нет. Просто, знаете, когда очень сильная влажность и сильный ветер, ты мерзнешь. Почему на севере люди не так мерзнут? Хотя там минус 40, не знаю, минус 50. Сухой мороз. У нас на Кавказе повышенная влажность. Поэтому мы здесь мерзнем даже при +1. Да. Особенно на вот таких вот ветродуйных, продуваемых местностях. Вот я шла и вышла к дороге. Ну, как бы я не хочу еще выходить из леса, но я вышла к дороге. Дорога вся расквашенная абсолютно. Вот, кстати, почему еще очень важно правильная обувь. Мне не страшно вообще абсолютно эта грязь. Тоже, да, очень много поваленных деревьев, поломанных, вот, погибших. Ну, я не спорю с судьбой, я не спорю с природой, с тем, что она мне дает. Вообще, я не спорю с жизнью. Раз меня сейчас вывели на дорогу, значит, я пойду по дороге. Значит, так надо. Поэтому я иду по дороге. Единственное, только вот сейчас я жалею, что не взяла с собой трековые палочки. Они бы мне как лишняя опора, чтобы не подскользнуться и в грязь попой или лицом не упасть. Потому что дорога идет вот так под уклоном, сапоги резиновые скользят. А грязь, ну как лед. Все равно, что как лед. Ну, буду идти как-то по краешку, вот. Если что, буду держаться вот за веточки. Ну, как-то, чтобы не подскользнуться. Гляньте, чертополох. Вот с одной стороны вот такой, а с другой стороны вот такой. Весь во льду. Вот там я шла по полю. Сейчас я иду по низу. Ну, стараюсь идти все-таки между какими-то деревцами, для того, чтобы, ну, хоть как-то деревца смягчали ветер. Ветер мне в лицо. Что хочу сказать. Надеюсь, меня слышно вообще. Вот то, о чем я говорила. Вот у меня начали подмерзать ноги. Я сама начала подмерзать. Вот я когда одела этот плащ, ну и пошла. Плащ, он не только дождевик, он от ветра защищает, он ветровик. Он даже больше от ветра, чем от дождя, хотя и от дождя тоже. Стало согреваться мое тело. Я прям вся стала согреваться. Потому что и
область таза, попы, бедер, ягодиц, все у меня сейчас закрыто, не продувается. И стали согреваться ноги, у меня реально согрелись ноги. Хотя я понимаю, что стельки влажные, носки уже влажные. Да, кто-то может сказать, что ну ты же двигаешься, ты же идешь, и это тоже, конечно, но если бы я не одела вот этот плащ и сейчас шла по вот этому открытому пространству, продуваемому всеми вообще ветрами холодными, я бы замерзла еще больше, просто еще больше. А сейчас у меня внутри там свой микроклимат. Этот плащ абсолютно не продуваемый, это нашего российского производства плащ, это спецодежда, спецовка, рабочая одежда. Ни разу не пожалела, что его приобрела. Это просто находка. Вот в такую погоду, тем более вот в походах, и от дождя, и от ветра, вы реально 100% защищены. Так что этот лайфхак работает. Мерзнут ноги, утепляйтесь, утепляйтесь. Глядишь, и ноги согреются. Ну и, конечно, если вы будете идти здесь тепло одеты, а там на ногах какие-нибудь сандалии или сланцы, надо одеваться по уму и по погоде.